Добрий день, Меня зовут Ольга Андрущенко, Я інструктор аеробіки э, в фітнес-клубі Атлантіс. Ми сьогодні вам представляємо хочемо показати степ аеробіку. Ольга Андрущенко 28 років за освітою. Магістр фізичного виховання. Останні 5 років працює інструктором зі степ аеробіки. Здоров'я для Ольги, стиль життя і професія. Что такое степ-аэробика? Это считается высокоинтенсивным классом аэробики. Он имеет несколько разнообразных видов деления определенных. В данном моменте мы сегодня начнем с самых маленьких базовых шагов. Степ один з ефективних і найпростіших напрямків аеробіки. В перекладі з англійської означає крок. Від подібних видів спорту відрізняється тим, що тут ритмічні рухи вгору і вниз виконуються на спеціальній степ-платформі. Налічується близько 200 способів підйому і сходження. Вони розвивають рухливість суглобів, тренують рівновагу і спалюють калорії. Степ-аеробіка – це профілактика і лікування артриту, остеопорозу, відновлення та зміснення м'язів після травм. Степ винайшла Джина Міллер, відомий американський фітнес інструктор. Для тренувань після травми коліна жінка використовувала сходи до власного будинку. Захопившись вправами, вона помітила, що не лише реабілітувалася після травми, а стала стрункішою. Это степ. На степ ми завжди заходимо. На нього можна прыгать, сходить з нього. Спрыгивать нельзя. Є определенні условия техніки безпеки. На степ нужно шагати всей стопою. Определенно від п'ятки до носка. Корпус наклоняется вперед для того, чтобы, не дай бог, если вы зацепитесь, упадете, упасть вперед. Не наклонять корпус назад для того, чтобы не травмировать спину. Упражнения у нас идут точно по центру степа и по диагонали. На степе, запомните, заходить всегда нужно всем корпусом вперед, наклоняясь тянутым животом. Точно так же сходите. На степ заходим как правой ногой, так и назад с правой ноги или с левой ноги и назад с левой ноги. Для того, чтобы не было у вас приставных шагов, степ все время шагающие шаги. Степ делится отдельно. Упражнение правого блока, упражнение левого блока. Для тех, кто хочет вместе с нами попробовать эти упражнения, мы сейчас сделаем вместе с вами. Итак, начнем. Поставим ноги на ширине плечей. Подкрутим таз, живот втянем. Расправим плечи, Опустим. Девочки, вместе со мной. Вдох. Сделаем небольшой вдох. Выдох. И еще один раз подготовим организм. К упражнениям соберем ноги. И вместе со мной начнем маршировать. Правой ногой акценты. Четко в музыку. Вместе со мной маршируем. Попробуйте вместе со мной еще. Девочки, маршируете. Мы будем заходить на степ и маршировать. Марш вместе со мной на степ маршировать маршировать просто марш и назад будем сокращать каждый шаг мы сделаем сейчас 6 маршей на степе на 7-8 сойдем маршируем раз два, три, 4 5 6 и назад и точно так же все будем сокращать 4 марша и назад раз два, три, 4 назад на месте сокращаем на два счета вперед назад на каждый назад хоп на степ. И продолжаем. Вот так. Этот базовый шаг называется basic. Я покажу следующий: ноги брось. в врось. Этот шаг называется вистеп Вместе со мной. Заходим. вин Добавляем руки. Осталось еще 4 раза повторить. Каждый шаг мы повторяем 8 раз. Еще два. Сейчас только маршируем. Марш. Марш. Отлично соединяем два шага. Первый шаг – basic. И второй. Первый шаг повторяем четыре раза. Внимание. Три. Два. Basic step четыре раза. Еще три. Осталось два. И, внимание, вистер со мной. Еще два раза. Остался один. И просто смотрите. Я буду заходить на степ по диагонали. Смотрите. Я просто подтягиваю ногу. Вместе со мной. Заходим на степ. Этот шаг называется теп ап. Мы его усложняем и поднимаем колени. Продолжаем. Еще четыре раза. И затем усложним каждый шаг. Добавим три колена. Три, два, один. По три. Добавим новое движение. Это захлест. Еще четыре раза. Четыре. Три. Осталось два. Вы продолжаете и посмотрите. Новое движение. Мамба, степ. Мамба. Мамба. Учим вместе со мной еще четыре раза. Четыре. Три. Осталось два. Один. Вдох. Выдох. Вдох, ноги в рост, стоп, вверх, потянулись. Еще один раз, опустимся немного вниз, стоп зафиксируем, смотрите вперед, потянем слегка спину. Вытягиваемся вверх, вдох, выдох, собрали ноги. Сегодня вы ознакомились с базовыми шагами, некоторыми базовыми шагами степа. Они достаточно простые, каждый любой человек любого уровня физической подготовленности может выполнять их. Базовые шаги, напомню вам, это были basic step. Помните, мы заходили в Miss Step, Mamba Step, колено по одному, да. Если помните, у нас было по три колена, по три. И, естественно, мы с вами захлесты выполняли. Все эти упражнения мы сложили в небольшую связочку. Они могут дальше усложняться, перемещаться, их можно заменять и как-то по-новому их вам представлять. Занимаясь степом, естественно, вы нагружаете сердечно-сосудистую систему, ее укрепляете. За счет степа вы можете похудеть, так как оно высокоинтенсивное. Заходя на степ, у вас тренируется, естественно, бедра, ноги полностью. Подтягивая колени, у вас, соответственно, подтягивается нижний пресс, сокращается прямая мышца живота. Степ. Соответственно, естественно, развивает вашу координацию. Занимаясь аэробикой, вы всегда можете отключиться от ваших э, домашних э, рабочих моментов. На аэробике здесь, на степ-аэроге, вы тоже все-таки начинаете думать вместе с инструктором, внимательно его слушать, следить за его командами, вместе с ним создавать маленькие комбинации, потому что всегда нужно переключиться вовремя, перестроиться на то движение, которое показал перед этим инструктор. Это очень помогает просто отвлечься. Весело как-то помыслить, побыть в совсем в другом мире, в мире интенсивности, энергии, куча эмоций, потому что все-таки вы вместе с инструктором улыбайтесь, когда у вас все идеально и красиво получается. Занотуйте у власний щоденник здоров'я поради від Ольги Андрущенко. Для занять степом взувайте зручні кросівки з функцією підтримки ступні. Займайтеся на платформі висотою від 15 до 30 сантиметрів, шириною 40-60. Рухайтеся під ритмічну музику не занадто швидку чи повільну для того, щоб устигати підійматися і сходити. Переглянути рубрику ще раз можна на сайті www.vika.ck.ua.